Короче, знаете что? Ну, у нас тут вообще в Ютубе новые правила появились. Я тут ничем не завишу. Может, может у меня там комментарии в Ютубе закроют. Но у меня есть Инстаграм. Я сейчас я выложу на фоточки в начале видео. Мол, даже мой канал так закрыт, что аж никто его не увидит. Ну, знаете, какая, какая причина? Я у меня сейчас... Вот еще раз... Ну, не еще раз, у меня сейчас появится, наверное, экран. Ну, либо я как-то решу там, я сейчас в иншоте что-то там сделаю. Короче, это... Ну, как бы так. Без другого нельзя, это вот такие правила Ютуба. Но я в Инстаграм не выложу, я только вам... Вот это вот видео пройдет, потом напишу демонстрации. Первая часть, демонстрации, вторая часть. Я вам покажу вот, там вот, вот этот вот, короче, этот, как вот он называется. Все от моего инстаграма, только покажу, я покажу, какой мой инстаграм называется. В на инстаграме точно комментарии не, за... не закроют. Подпишитесь на меня, мне, бу... мне будет очень приятно. передачи огромный привет Абеги Джо. Абеги или Абеги вот, ну вот не знаю, что такое. Хотя новый на баг начался, не какой Короче, сюда, можно залезть не настоящие да они не настоящие это что меня выкидываешь а... короче сейчас демонстрация такая вот тем Чья... что вот так вот произошло очень печально вообще ну такие правила ютуба я не могу ничего с ними сделать я даже не думал свисаться не могу не сказать, чтобы они такие правила удалили. А они скажут, нет, что ну пусть такие правила мы создали эту программу YouTube. Я там буду, короче, выкладывать всякие фоточки, видео. Если мой канал не закроет то тогда я буду продолжать на нем снимать. Вот там всякое. А если комментарии закроют, то тогда мы сможем в Инстаграм общаться.